решаем, потому что этот пот стоял, если вот не так ходить. Не кричите, товарищ. Вот его надо нарушить давно. Вот этого пьяницу, который ходил по дороге. Не дал, чтобы я... Мне снимаете, да? Не, вас я не снимаю. Инспектор. Инспектор, ну инспектор, зачем меня снимаешь? Да как я вам снимать, если вы вот стоите? Я вот там стоял. А чего вы кричите? Я не могу кричу. Понять. Кричу, нечего мне снимать. Да я вас не снимаю. Снимаю, что я баба, что снимаю. Да я вас не снимаю, не переживайте. Вы вместо того, чтобы спасибо сказать, лучше бы говорить. Счастливого пути. Что, не срослось, да? Извините, пожалуйста. Ну, что же вы не составили протокол за то, что за отсутствие страховки у водителя? Какого страхового? Ну, страхового полиса, который вы потребовали предъявить. Я не требовал. Как это? Я же слышал. Как это вы не требовали? Я не требовал. Ну, вы попросили предъявить страховой полис. Он вышел и сказал, нету страхового полиса. И что? Я его предупредил. О чем? Не, грубое нарушение. Да не грубое нарушение правил дорожного движения. Я его предупредил. Вы слышали, что он сказал? Я признаю. Все. Попросил не сильное слово, не наказывал. Я его отпустил. Без страховки? Ну, без страхового полиса вы его отпустили. Нет, он нарушил. То есть у него два нарушения. У него одно – это правило проезда перекрестка, а второе – это то, что у него не было при себе страхового полиса. Вы эти два, да, вы эти два нарушения по совокупности. Я принял решение, предупредил. Я понял, хорошо. Вы удовлетворены? Да, да, да. Водитель что? Что? Уехал. Счастливый, по-моему. Отлично. Нет, я просто... Ничего нарушения нету.
С вашей стороны? Да. Нет, вроде все хорошо. Просто мне интересно, что два нарушения по совокупности вы посчитали малозначительными и да, отпустили да, человека. Инспектор принимает решение. А, ну мы тогда сами подежурим еще. Водитель признал свою вину, нарушение правил дорожного движения. Два нарушения? Нет, одно. А то, что у него страховой полис не является нарушением? На лобовом стекле есть, сам страховой полис он дома забыл. На лобовом стекле было. Так на лобовом стекле вообще не имеет никакого стикер, отношения. Стикер. А стикер у нас является каким-либо подтверждением официальным? Совершенно верно. То есть достаточно иметь стикер? Совершенно номер страхового полиса. Ага. Совершенно верно. Отлично, хорошо. Спасибо большое. Не рыбное место. Мотаем вату называется.